снова здравствуйте, уважаемые коллеги по увлечению. Сегодня мы очередной раз выбрались на микроджиговую рыбалку. Почему микроджиг? Меня многие спрашивают, рыбачу ли я на другие виды спиннинга. Да, конечно же, рыбачу и на воблеры, ловлю с удовольствием, ловлю головля, твичу щуку. Иногда даже с джерком выезжаю по прудам, по озерам. Но микроджиг, во-первых, любимая снасть. Мне нравится вообще ультралайт. Изящностью своей, легкостью. И нет, по-моему, большего удовольствия, чем на ультралайтовую снасть вытащить трофей килограмма полтора-два, а то и больше. Причем это все позволяет хорошая снасть и, естественно, должная техника. Сейчас произошло несколько поклевок. Поклевки в основном щучьи. Щучка не крупная, берет очень азартно. Соответственно, ни с какими традициями не считаясь. Хотя чаще всего на ультралайт, на мелкие приманки щучка клюет очень аккуратно, берет совсем краешком пасти. Поэтому поводок не особо важен, не особо нужен. Редко бывает, когда она откусит, и то именно в момент вываживания, когда она вертится, крутится, прыгает. Вот тогда леска бывает попадает на зубы, и она ее пересекает. Флюорокарбон спасает отчасти, но не настолько. Вот сейчас, буквально фактически 3 минуты назад, была поклевка прямо на падении, заброс, тут же резкая поклевка, и все, и обрезана приманка. Щука азартная, щука берет, перед нерестом у нее сейчас жор. Соответственно, подстрахуемся, дабы и рыбе не плавать во рту с нашими крючками и грузилами. Ну и, соответственно, нам доставать своих трофеев из воды. Поставим небольшой поводочек. Пока не знаю, может быть, поставлю струну, либо поставлю, у меня есть ультралайтовые маленькие, сам делаю поводочки из поводкового материала. Сейчас решу. Ну, в любом случае, ставлю поводок, и мы с вами продолжаем ловить преднерестовую, азартную, дикую, жадную щуку. Ну что ж, в очередной раз я перевязал снасть. Вот такой вот поводочек. Сделан своими руками из поводкового материала. Наконец у меня поставлена вот такая вот нахлыстовая застежечка, чтобы было удобнее менять микроджиговые приманки. И вот так она выглядит в сборе. Сейчас поставлю приманку и отправимся продолжать нашу ловлю. Кстати, хочу коротко заметить, обратить ваше внимание, как я храню свои поводки. Более крупные поводки я храню вот в таком тубусе от сигары.
очень удобно. Они все здесь помещаются, даже самые длинные. И прекрасно хранятся. Открывается в тубусе. Ну а ультралайтовые поводочки я храню вот в таких. Обычная ручка шариковая. С одной стороны плотно засадил колпачок, а с другой стороны крышка снимается. И вот они доступны, все наши поводочки. Не мнутся, не гнутся, не путаются. Все очень удобно. Вот такая вот неплохая рыбалка сегодня получилась. Ехал специально развеять первый миф. Наши рыболовы все чаще и чаще говорят, что высокое давление сказывается на клеве рыбы, и рыба не клюет. Сегодня отлично половили рыбу, несмотря на высокое давление, выше нормы. Рыба клюет, рыбу можно поймать при желании, при умении. Ну и второй миф, ветер, на который жалуются все рыболовы, по крайней мере, тех, кого я знаю. Очень часто, если нет клёва, или не смогли просто поймать рыбу, говорят, ветер северный, восточный, а самая жуть – это северо-восточный ветер. При этом в ветре на рыбалку можно не ходить. При этом в ветре на рыбалку нужно ходить. И при любом ветре можно ходить на рыбалку. И рыбу можно поймать при любой погоде, конечно же. Во всех правилах есть исключения. Я думаю, что наверняка сказываются на рыбу и очень серьезно погодные явления, погодные данные, то, что на данный момент происходит с погодой. Но я думаю, что больше всего сказывается на клеве рыбы, на ее активности. Это прежде всего переломы погоды. Поэтому, если стабильная погода, какая бы она ни была, рыба ловится. Ее можно поймать, ее можно уговорить. И сегодня это показала рыбалка наша. Рыба достаточно активна. И никакой северо-восточный ветер не сказался на ее настроении. Вот такие вот дела, вот такая рыбалка сегодня вышла у нас. Половили езя, половили щуку, половили окуней. Спасибо водоему. И спасибо вам, что смотрите мой канал. Подписывайтесь, заглядывайте почаще. Всем удачи, ни хвоста, ни чешуи. Пока.